Однажды в Италии, в небе над живописным городком Коньи, что в одной из горных долин Валь-д'Аосты, появился санитарный вертолет. Жители тревожно поднимают головы. С обычными мелкими неприятностями справляются участковые врачи. А если из центральной больницы прислали вертолет, значит, кому-то действительно очень плохо. В городке нет и 1500 жителей, все друг с другом знакомы и гадают, за кем прилетела неотложка. На этот раз беда случилась с маленьким, едва 3-летним мальчиком по имени Самуэле. Его мама Анна-Мария в панике позвонила в скорую помощь и, с трудом совладав с собой, сообщила, что ребенка рвет кровью. Прибывшие на место врачи обнаруживают, что на самом деле кровь течет вовсе не изо рта ребенка, а из страшных ран на голове, в которых видны осколки костей черепа и частицы вещества мозга. Немедленно начинается реанимация, мальчику удается довести до больницы, но спустя считанные минуты ребенок умирает. Это видео об одном из самых громких убийств страны, случившемся 30 января 2002 года в Тихой Альпийской долине, в маленьком городке Конья. Однажды в Италии. Начало этой истории, как это часто бывает, никакой трагедии не предвещало. Анна-Мария Франзони родилась в 1971 году в деревне недалеко от Болоньи, в большой крепкой семье, тяжелым трудом добившейся неплохого материального положения. Детство было вполне благополучным, по крайней мере, на первый взгляд. И на второй взгляд, и на третий. Некоторые детали становятся заметными только если хорошо присмотреться. Но тут даже через лупу не разглядишь. И правда есть к чему придраться? Или это уже выдумка наблюдателя? Воспитание было не то чтобы жестким, но строгим. Так что некоторые сравнивают дом Франзони с казармой. Мальчики копают огород, девочки шьют и готовят. Кроме обычной школы, все в обязательном порядке осваивают игру на музыкальных инструментах. Старшие помогают учиться младшим. Ни о каком «хочу побыть один» и речи нет. По нынешним временам и впрямь сурово, но ведь если бы было наоборот, семью точно обвинили бы в том, что дети избалованы. Анна-Мария – третий ребенок из 11. Долгое время оставалась единственной девочкой, так что отец с детства звал ее не по имени, а малышкой. Прозвище осталось прежним, даже когда малышка выросла. И вряд ли это случайно, в манерах женщины так и осталось что-то детское. Или кукольное, или даже невротическое. А впрочем, это тоже теория. Близкие Анны-Марии утверждают, что она, наоборот, имела сильный и решительный характер. Сначала практически пацанка, общавшаяся только с братьями. Позже Анна-Мария нянчит младших сестер, примеряя на себя роль матери. А однажды отец объявляет, что девушка должна быть девушкой, выделяет приличную сумму на хороший гардероб для дочери и настаивает на том, чтобы та не выходила в люди без макияжа. Действительно, семья с крепкими традициями и связями, которые, с одной стороны, защищают и дают надежную базу и опору. Но с другой, если захочется пожить своей собственной жизнью, не очень-то за пределы этих связей вырвешься. Анна-Мария вырвалась. В 20 лет, совсем молодой по итальянским меркам, она получает диплом бухгалтера и решает провести лето, подрабатывая в горном отеле у друзей семьи. Отель небольшой, девушка выполняет обязанности и горничной, и официантки, работы она не боится. И, как в сказке про Золушку, здесь она и встречает своего прекрасного принца, Стефано Лоренци. Электрика из Болоньи, отдыхавшего с родителями в том же отеле, и так же, как она, любившего природу. После пары лет помолвки 13 июня 1993 года пара поженилась. Несмотря на то, что оба были из Болоньи, молодожены решили строить свою новую жизнь вдали от дома, в обожаемых горах, и перебрались в Коньи. Есть, правда, и другие версии причины их переезда, вплоть до того, что они скрывались в Коньи по программе защиты свидетелей. Но сами супруги всегда отрицали любые варианты, кроме одного – им просто очень нравилось место, где они познакомились. Казалось, все идет прекрасно. Стефано хорошо зарабатывает, у него своя, хоть и небольшая компания, которая занимается электромонтажом. Доходов от нее хватает на безбедную жизнь и на то, чтобы построить дом мечты в уединенном месте с прекрасным видом на долину. Отношения с местными жителями складываются нормально, хотя некоторая настороженность у горцев к чужакам есть.
Анна-Мария считает, что они им завидовали. Может и так. А может, женщине просто не чуждо немножко паранойи. В этой истории вообще очень мало такого, что можно было бы толковать однозначно. Практически на любую деталь возможно посмотреть минимум с двух сторон. Ну, как бы то ни было, со временем семья вписалась в местное общество. Анна-Мария организовала небольшую компанию молодых пар с маленькими детьми, с которыми проводила большую часть свободного времени. Стефано принимал активное участие в жизни городка и даже был избран советником в муниципалитет. Кстати, в течение первого года брака та, которую отец называл малышкой, чтобы не сидеть дома одна и занять время, вернулась работать в отель. Я никогда не считала унизительным трудиться. К тому же это был отличный способ познакомиться с местными жителями, отвечала она на вопрос «зачем?». Как-то не вяжется с образом избалованной истеричной куколки. Да и ее отец, хоть и продолжает называть ее малышкой Бимбой, считает женщину очень похожей на него, такой же сильной, твердой и решительной. Но в этом опять-таки возникают сомнения, особенно если послушать разговоры Анны-Марии с мужем. Там она не тянет не то что на сильную, даже просто на взрослую женщину, не дать не взять капризная маленькая девочка, настойчиво требующая внимания и заботы. В общем, понять характер Анны-Марии Франзони, как и всю эту историю, непросто. В том, что о них говорят, есть множество противоречий, так что нам остается только смотреть на факты. А факты таковы. У пары двое детей. Старшему Давиде 6 лет, младшему Самуэле 3. Стефано зарабатывает, Анна-Мария следит за домом и детьми. Как привыкла с детства, она все делает идеально. Идеальная жена, идеальная мать, идеальная домохозяйка. Дома не пылинки, одета с иголочки, прическа волосок к волоску. Дети тоже идеальные. По крайней мере, Давиде. А вот Самуэле немного подкачал. У мальчика пищевая непереносимость на многие продукты. Из-за этого он не очень быстро набирает вес и много плачет. А еще у него слишком большая голова. Правда, педиатры считают, что с Самуэле все в полном порядке. И голова, и здоровье, и развитие. Совершенно нормальный, красивый малыш. Ну, может быть, немного капризный. Но Анну-Марию не переубедишь. Она-то видит с головой ребенка явно что-то не то. Впрочем, такая тревожность вполне обычна для матерей маленьких детей. Тем более для таких перфекционисток, как Анна-Мария, которым с молодых ногтей привили гиперответственность и чувство долга. Не стоит забывать и о том, что Анна-Мария, привыкшая к постоянной поддержке многочисленной и дружной семьи, теперь оказалась одна в большом доме. И пока муж на работе, вынуждена самостоятельно разруливать все проблемы и принимать решения. Кто знает, чего ей это стоило. Как рассказывала сама Франзони, когда она уставала, то вспоминала про свою мать и ее 11 детей. И говорила себе, что раз та справлялась, то и ей не на что жаловаться. А еще, что она боится упасть в обморок, когда будет одна с детьми. Ведь такое уже случалось. Правда, Стефано был дома. В тот день она тоже боялась, что это может случиться. Накануне у нее болел живот, она неважно спала. И проснулась около 5 утра, потому что плохо себя чувствовала. Холодный пот, тяжелое неровное дыхание, головокружение, тревога. Они вызвали скорую, и врач поставила диагноз легкий грипп. Хотя впоследствии многие будут предполагать, что на самом деле у женщины случилась паническая атака. Короче, спала Анна-Мария мало, но дети есть дети. Да и мужа на работу собрать тоже, разумеется, надо. Ей все равно пришлось вставать в обычное время. Она, правда, надеялась, что Стефано останется дома и поможет ей, но у того были срочные дела, и в 7:45 он уехал. Женщина разбудила старшего сына Давида, чтобы отправить его в школу. Самуэля-младший слегка простудился и в детский сад идти был не должен, поэтому она оставила его спать. Мальчик все же проснулся, мама взяла его на руки, перенесла в свою постель, укутала одеялом и дала ребенку платок, который тот привык жевать, пока не уснет снова. Школьный автобус вот-вот должен был подойти, они опаздывали. По словам Анны-Марии, они уже были одеты и готовы выходить, когда плачущий Самуэль снова вышел из комнаты. Мать опять отвела его в свою спальню и включила телевизор в гостиной на 2-м этаже, чтобы ребенку казалось, будто дома он не один. Дальше ее показания путаются. Сначала она говорила, что заперла входную дверь, потом, что оставила ее открытой.
Дорога до остановки занимала всего 3 минуты. По ее словам, женщина проводила туда старшего сына и посадила его в школьный автобус. Потом перебросилась с соседом парой слов о предстоящем послеполудни детском празднике и, ведя за собой велосипед сына, сразу же вернулась. В доме было тихо, и Анна-Мария подумала, что Самуэль еще не проснулся, ведь обычно, не найдя ее, он начинал громко плакать. Женщина обрадовалась представившейся возможности спокойно принять душ и направилась в свою комнату. Самуэль был укрыт одеялом с головой, и, опять-таки, со слов Анны-Марии, она подумала, что малыш хочет поиграть с ней в куклу. Она приблизилась, и ей показалось, что ребенок как-то странно дышит. Подняв одеяло, мать в ужасе отпрянула. Самуэль лежит на спине, вокруг его головы и на подушке много крови. Он бледен, едва дышит и ни на что не реагирует. Анна-Мария пытается позвать на помощь с балкона, потом в панике звонит в скорую. Suo figlio quanti anni ha? Come si chiama? 8 anni, Samuele. Il cognome? Lorenzi. Prego, sta malissimo. Signora, intanto, allora, se vomita non lo prego. È tutto insanguinato, ha votato tutto il sangue. Non respira così. Arriviamo subito, signora. Sono telefono libero, se no... Почему мать сообщила оператору, что ребенка рвало кровью, для всех так и останется загадкой. Жившей по соседству педиатру Ади Сатрани она предложит уже совсем другую версию. Буквально Сэмми плакал так сильно, что у него взорвалась голова. Поведение Анны-Марии выглядит очень странным. Когда звонит в скорую, она взволнована настолько, что едва в состоянии назвать место, в котором живет. Но как только женщина кладет трубку, она смотрит на часы и точно запоминает время звонка – 8:28. А потом оставляет истекающего кровью ребенка одного и поднимается наверх в гостиную, чтобы выключить телевизор. После этого она дозванивается до соседки врача и снова истерически кричит. Как уже говорилось про то, что у ребенка, должно быть, голова лопнула от плача. Потом позвала с балкона Даниэлу Ферро, соседку из дома напротив. Та стала первой, кто прибежал на подмогу, и первой, кто обвинил в случившемся мать. Увидев страшную картину, Даниэла крикнула ей: «Что ты наделала, Анна-Мария?» Женщина не реагировала, она стояла неподвижно, как статуя, даже не приближаясь к сыну. Подоспела педиатр Ада Сатранья, но, увидев, что происходит, самообладание потеряла и она. Остатков выдержки ей хватило лишь на то, чтобы сделать ребенку укол кортизола, поставить диагноз аневризма и перебинтовать голову. Тем временем Анна-Мария снова поднялась наверх и позвонила на работу мужу. Не застав его, она передала через секретаря, чтобы Стефано немедленно ехал домой, потому что Самуэль умер. Еще одна загадка. Мальчик дышит, за его жизнь борются врачи, вертолет на подлете, а мать почему-то уже считает его мертвым. Врачу санитарной авиации, оказавшемуся на месте в 8:51, тоже все показалось крайне странным. Вызывали на рвоту кровью. Доктор на месте сообщает об аневризме. А по факту у ребенка перебинтована голова, и под повязкой отсутствует часть кости и видно вещество мозга. Впрочем, ему не до того, чтобы разгадывать загадки. Он видит, что ситуация критическая, и этого достаточно. Врач немедленно начинает интубацию, эвакуирует раненого, а разбираться с причинами появления на голове ребенка таких страшных ран предоставляет полиции. То, что карабинеры обнаруживают в спальне, чересчур для разрыва аневризмы любого размера, даже с точки зрения непрофессионалов. Кровь была повсюду: на изголовье кровати, на стенах, шторах и потолке.
Ею залиты матрас и подушка. В 9:19 домой приезжает муж Стефана. Он успевает попрощаться с мальчиком, пока его грузят в вертолет, но Анна-Мария так и не подошла к носилкам. Убитый горем мужчина обнял жену, та прильнула к нему в ответ и, глубоко вздохнув, произнесла: «Давай сделаем еще одного ребенка. Пожалуйста, помоги мне родить другого ребенка и обещай, что потом мы уедем отсюда». И это происходит еще до того, как им сообщают, несмотря на все усилия врачей, в 9:55 Самуэль Лоренци умер. Причина смерти – черепно-мозговая травма, нанесенная предположительно колюще-режущим предметом. Раны расположены в левой лобно-глазничной области и в обеих теменных областях с переломом костей и выходом наружу мозгового вещества. Всего ребенку было нанесено не менее 17 ударов по голове. Имеется также рана на руке, указывающая, что малыш пытался закрыться. Гибель маленького Самуэля превращается в сенсацию. Не мудрено. Казалось бы, в самом безопасном месте на свете, в постели родителей в тихой маленькой деревне, всего за 8 минут, пока мать отлучилась из дома, над маленьким ребенком совершена ужасная расправа. И убийца гуляет на свободе. Уже на следующий день прибывает команда лучших экспертов страны во главе со знаменитым полковником Лучано Гарофано. Они начинают тщательный осмотр, но место преступления уже буквально истоптано, кто только не входил в дом. И все, разумеется, без перчаток. А ведь, скорее всего, убийца – это кто-то из своих. Любого незнакомца в такой маленькой деревне сразу же заметили бы. Орудие убийства так и не было найдено ни в доме, ни в его окрестностях. Согласно выводам экспертов, это тупой предмет с острыми краями, скорее всего, медный, предположительно половник или кастрюлька. В постели под одеялом обнаруживается окровавленная женская пижама. Она, а вместе с ней вся спальня, подвергаются новейшему на тот момент исследованию BPA или анализу брызг крови. Он позволяет по форме и расположению ее следов определить, каким именно образом наносились повреждения. Анализ для Италии новый, приглашается даже эксперт из-за границы, задача которого контролировать, все ли коллеги делают правильно. Для данного исследования даже построили специальный макет спальни, в ней установили макет кровати, на него положили... Как же это сказать? Макет ребенка. Кукла с деревянной головой, обклеенной ковролином, который пропитан веществом, имитирующим кровь. Эксперты предполагали, что удары наносились сверху и спереди, человеком, сидящим на кровати на коленях над маленьким Самуэлем. Сначала изображать эти удары было поручено девушке, но ей не хватило сил. Не физических. Она просто не смогла заставить себя как следует размахнуться, даже понимая, что перед ней не настоящий ребенок, а всего лишь кукла. Пришлось поручить это нелегкое дело мужчине, такого же хрупкого телосложения, как женщина, но все же более привычного наносить удары. Эксперимент подтвердил: и на шторах, и на стенах, и на потолке, и на кровати брызги крови появились именно так. А еще в момент нанесения этих ударов убийца, кто бы им ни оказался, был одет в пижамные штаны Анны-Марии. И это совершенно точно. На нападавшем, скорее всего, был и верх от пижамы. Но не исключено, что он просто лежал рядом на кровати, а вот брюки совершенно однозначно были на убийце. И еще шлепки. Белые шлепки Анны-Марии, внутри одной из которых была капелька крови. Эксперту выдали такие же. Во время нанесения ударов одна из шлепок свалилась с ноги, и в нее попала красная капля, ровно в то же место, в котором она уже была на настоящей обуви с реального места преступления. И хотя кроме этого никаких других прямых доказательств нет, эксперты уверены, человек, надевший пижаму и тапочки матери и размозживший кухонной кастрюлькой голову ее сыну, и есть сама Анна-Мария Франзони. Но этот момент настанет позже, а пока Анна-Мария дома с мужем и маленьким сыном. Точнее, они вернулись под Болонью, в дом семьи Франзони, как и хотела убитая горем мать. Потом она скажет, что приписываемая ей фраза «давай сделаем нового ребенка» – выдумка, и ничего подобного она никогда не говорила. Может, и не говорила. Но опять-таки смотрим на факты. Ребенка они сделали. Младший сын Франзони, Жаэль, родился через год и 4 дня после смерти Самуэля. Но вернемся к расследованию.
Пока эксперты изучают доказательства, полиция проверяет и другие версии. Сразу отпал вариант с незнакомцем. Если преступник сумел сделать все меньше, чем за 10 минут отсутствия матери и не оставить никаких лишних следов, значит, он очень хорошо знал, как все расположено в доме. Явно не было целью и ограбления, не пропало абсолютно ничего. Даже валявшийся на виду кошелек остался на месте. После похорон отец малыша лично отправился в прокуратуру и назвал имена тех, кто с точки зрения семьи мог быть причастен. Семейная пара, приходившая накануне на ужин, потому что у жены Грацианы Бланк недавно случился выкидыш. Она сильно переживала, и Анне Марии казалось, что та смотрит на ее детей с завистью. Соседка Даниэла Ферро, которая первой прибежала на крики о помощи, потому что у нее глаза ведьмы. Еще один из соседей Улис Же Шардас, смотритель национального парка, потому что накануне отругал ребенка, игравшего в саду. Вроде бы чистая паранойя. Но Грациана как-то действительно сказала Анне Марии, что желает ей попробовать, что такое потерять ребенка. Даниэла, как выяснилось, около 3 лет назад лечилась по поводу психиатрического заболевания, а потом по своему желанию прекратила прием лекарств. У Улиссы и вовсе плохая репутация. 40-летний холостяк все время один, живет с родителями, часто и вовсе спит в машине. Носит парики, хоть и говорит, что это чтобы прикрыть лысину, и любит переодеваться. Возможно, даже в женщину. А когда-то, говорят, на него подали заявление об изнасиловании. Ну или не подали, но тип точно странный. К тому же каждое утро бывает в своем гараже, что находится как раз напротив дома Лоренци, а по работе знает все окрестные леса и закоулки и умеет обращаться с разным инструментом. Адвокаты Анны Марии считают, что алиби у соседей были проверены недостаточно тщательно. Возможно. А может, на то они и адвокаты, чтобы пытаться переложить вину с подзащитного, который платит, куда угодно. Дело Франзони почти сразу же стало медийным. И надо сказать, что и пресса, и значительная часть зрителей практически с самого начала были настроены против Анны Марии. И чем дальше, тем жестче. Причем дело было не только в уликах, подтверждавших ее вину, но и в том, как женщина себя вела. Сразу после случившегося и после во время интервью и ток-шоу. Не подошла обнять умирающего малыша, сказала мужу, что мальчик умер, пока тот был еще жив. И потом это ее «давай сделаем нового ребенка». В эфирах, впрочем, Анна Мария ведет себя как убитая горем мать. Уже 40 дней, как моя жизнь кончена, изменилась навсегда. Мы понесли тяжелейшую утрату в нашей семье. Мы потеряли нашего маленького Самуэля. Иногда я встаю у окна, вспоминая счастливые моменты, безмятежность, то счастье, которое у нас было. Плачет она на камеру. «Убийца все еще на свободе», — добавляет женщина. И пока это так, в опасности остаются все дети в окрестностях. Но это в кадре. А потом, как только она думает, что камера выключилась, мгновенно перестает рыдать. И уже совершенно спокойным голосом спрашивает у интервьюера, не слишком ли много она плакала. Что, понятное дело, вызывает услышавшей это публике сомнения в искренности ее слез. 13 марта, спустя более чем 1,5 месяца с начала расследования, Анну Марию Франзони арестовали. То, что в момент убийства злоумышленник был в ее пижаме и тапочках, серьезная улика. Да и странное поведение женщины тоже было принято во внимание. А еще многим кажется более чем подозрительным то, что Анна Мария была так недовольна размерами головы малыша, и при этом удары наносились именно по ней. Но есть и другое мнение, и тоже довольно распространенное. Вина Анны Марии не доказана, настоящий убийца на свободе, а ее недовольство размерами головы, как и другие компрометирующие высказывания, лишь домыслы досужих сплетников. Что правда, то правда. Ни одна из странных фраз женщины в протоколы, естественно, не попала. И все, что остается публике, это судить о правдоподобности ее плача под телеэфиром. Кстати, когда стало известно о том, что Анна Мария снова беременна, сторонников ее невиновности значительно поубавилось. После ареста 13 марта Франзони провела в камере только 16 дней. Суд принял во внимание доводы адвоката защиты и отпустил ту, что называют не иначе, как мама из Конья, дожидаться суда дома среди многочисленных братьев и сестер с мужем и старшим сыном. Обстановка, конечно, шумная, но, очевидно, работать над новым ребенком супругам она не мешает.
Так что, когда в июне постановление об отмене ареста снова пересматривают и признают, что Анна-Мария должна была бы оставаться в тюрьме, женщина уже беременна и поэтому в камеру не возвращается. Разумеется, дело не обошлось без психиатрических экспертиз. Подозреваемая согласилась сотрудничать лишь при первом обследовании. Потом психиатрам пришлось довольствоваться записями эфиров и ее поведением в зале суда. По результатам этого первого исследования, сделанного в том числе на основе личной беседы с пациентом, эксперты заявили со всей уверенностью: Анна-Мария не сумасшедшая. Выглядит ухоженной, опрятной, одета соответственно обстоятельствам. Сознание ясное, хорошо ориентированное. Речь уместная, адекватно выразительная, беглая, многословная. Без повторов, без излишеств, без манерности. Разговоры и мысли не имеют никаких патологических элементов, они последовательны, уместны, неуклончивы, не проливают свет на темные стороны. Эмоциональность кажется адекватной, учитывая состояние сильной боли. Тимический профиль ориентирован на депрессивный, согласованно с переживаемым острейшим горем. Интеллектуальные способности в норме соответствуют возрасту и культурному уровню. Не отмечается никаких когнитивных дефицитов. Исследуемое свободно от расстройств личности, вызванных значительными неврозами, такими как истерия. В общем, врачи говорят много очень умных слов, но вывод звучит достаточно просто. У Анны-Марии Франзони невозможно определить никаких нарушений материнской функции. Если еще проще, по мнению первой экспертизы, она абсолютно нормальная женщина. Повторюсь, это единственное исследование, в котором Анна-Мария согласилась участвовать. В дальнейшем от бесед с психиатрами она отказывалась, так как боялась, что ее признают сумасшедшей. Боялась, надо сказать, не напрасно. Никто из экспертов в дальнейшем нормально ее уже не называл, хотя и невменяемой, то есть неспособной отвечать за свои действия, тоже не признавали. Вторая экспертиза, которую четверо известнейших клиницистов согласились провести по фразам и поведению, зафиксированным камерами в телестудиях и зале суда, пришла к выводу, что в момент преступления Франзони была охвачена неконтролируемым порывом. Психиатры решили, что мать могла совершить убийство в состоянии сумеречного сознания, в котором отразились ее сны или подавленные воспоминания. По их мнению, это был кризис лунатизма с фатальными последствиями. Редкая патология, гораздо чаще встречающаяся в детективах, чем в научной литературе. Кроме того, эксперты отметили элементы тревожного расстройства и выраженные истерические черты. В общем, заключение прямо противоположное первому. Психиатры второго призыва отметили также, что у Анны-Марии несомненно случались приступы тревоги, длившиеся обычно всего несколько минут или даже секунд, причем бывали они чаще и серьезнее, чем обвиняемая хотела показать. Именно это она проделала за несколько часов до смерти Самуэля, когда сначала вызвав врача, потом взяла себя в руки и натянула привычную маску аккуратности, спокойствия и оптимизма. Возможно, все началось в детстве и прогрессировало со временем. Тревожная истеричка не смогла развиться в самостоятельную личность, компенсируя свой слабый характер за счет поддержки семьи. Такую же опору она нашла, когда возникла уже ее собственная семья, однако вскоре, несмотря на теплые отношения, их сдерживающего эффекта стало недостаточно. Тревожный синдром проявлялся и раньше, о чем есть медицинские документы. Доктора считают, что и манера притворного плача Анны-Марии подтверждает их версию наличия у женщины серьезного расстройства, из-за которого она может мгновенно менять свое отношение, чувства и восприятие самой себя. В этой версии, будем откровенными, основанной на предположениях, Анна-Мария с трудом справляется с уходом за двумя маленькими детьми, глубоко озабочена недостаточным ростом младшего и в конце концов взрывается от перегрузки, а спусковым крючком становится плач Самуэля в неподходящий момент. Мать потеряла способность контролировать себя и в приступе ярости, которые могут длиться и всего лишь пару десятков секунд, убила малыша. А потом снова стала холодной и рациональной, сосредоточившись на том, чтобы избежать наказания. Причем сосредоточилась настолько успешно, что совершенно вытеснила из сознания воспоминания о происшедшем.
В том, что в момент убийства Анна-Мария Франзони находилась в сумеречном состоянии сознания, а потом у нее случился приступ амнезии, экспертов окончательно убедил подслушанный полицией разговор между Анной Марией и ее мужем. Она рассказала, как, по ее мнению, на мальчика напала соседка Даниэла. Она вошла сразу после того, как я вышла, и побежала, как гиена, наверх, потому что телевизор был включен. Посмотрела под стол, никого не нашла, помчалась вниз с бешеной яростью. Не нашла Самуэля в своей комнате, потому что он был в нашей кровати. Он испугался, и она начала бить его, пока не увидела всю эту кровь. Психиатры пришли к выводу, что, проецируя на соседку, Франзони рассказывает сцену, которую пережила сама. Для обычного предположения она называет слишком много подробностей и ярких деталей. Итак, к моменту начала судебного процесса против Анны-Марии Франзони у суда были следующие доказательства. Экспертиза, подтверждающая, что на убийце были ее пижамы и шлепки, экспертиза, предполагающая сумеречное сознание, странное поведение женщины и отсутствие других возможных кандидатов. Показания старшего сына Давида были противоречивы и в качестве доказательства рассматриваться не могли. Защита, не щадя чести мундира экспертов, разбила доводы обвинения в пух и прах. Привела свои доказательства, которые тоже были разбиты в пух и прах уже обвинением. Общественное мнение, как водится, разделилось. Причем те, кто считал Анну-Марию виновной, до хрипоты спорили еще и между собой. О том, помнит ли она, что сделала, или действительно настолько глубоко зарыла в своем подсознании это воспоминание, что и сама уже твердо верит в свою невиновность. Семья и муж бились за обвиняемую насмерть, абсолютно убежденные в ее непричастности. За ее невиновность выступали земляки Анны Марии. Ее делом занимался один из лучших адвокатов страны. Экспертом защиты был знаменитый криминалист, участвовавший не в одном громком процессе. Ничего не помогло. 19 июля 2004 года Анна-Мария была приговорена к 30 годам лишения свободы, максимально возможному сроку при упрощенной процедуре судебного рассмотрения. Анна-Мария в зале суда не присутствовала. Она находилась в своем новом доме вместе с мужем и семьей. Новость о приговоре узнала в прямом эфире по ТВ. Говорят, шокированная женщина кричала в слезах, что это невозможно и несправедливо. Адвокаты попытались обжаловать приговор. Они даже провели частное расследование, по окончании которого заявили, что обнаружили в гараже дома кровь и отпечаток пальца чужого человека. Защита Франзони официально обвинила в убийстве ребенка смотрителя заповедника Улиса Жишардаза, предположив, что он вошел в дом, поскольку имел сексуальный интерес к Анне Марии. А когда ребенок его узнал, испугался и ударил, чем под руку попало. К несчастью для подзащитной, кровь оказалась кошачьими экскрементами. А отпечаток случайно оставил фотограф, участвовавший в осмотре гаража. И никаких серьезных улик против Улиса, по мнению суда, не было. Апелляционный процесс, который проходил с участием присяжных, был очень громким. Заседание суда было открытым для прессы, и Анна-Мария присутствовала. Она была настоящей звездой. Ее черты казались то нежными, то жестокими и ведьмовскими. Голос, обычно неуверенный и детский, временами звучал пронзительно. Шоу собирали огромные рейтинги. Как сказала сама Франзони, я надеялась, что, узнав меня получше, кто-то изменит свое мнение обо мне. Эта попытка потерпела провал. Для большинства Анна-Мария стала символом зла. Жестокой, холодной и расчетливой женщиной. Мое желание заставить понять правду приняли за игру и притворство. Позже прокомментирует это она. Процесс длился 1,5 года. В своем заключительном слове прокурор воззвал к подсудимой. «Я вижу женщину, запертую в клетке гордости. Сеньора, вы загнали себя в тупик. Признайтесь, и мы все равно будем вас любить. Скажите нам, где оружие. В последний раз прошу вас сказать, какой предмет вы использовали. Скажите правду, сеньора Франзони.
Помогите нам выбраться из этой передряги. Поверьте, мы будем вам признательны». Анна-Мария не призналась. Ни тогда, ни когда-либо еще. Ее сдавленный рыданиями ответ разочаровал публику. Я хотела сказать, что надеюсь, вы будете справедливы в своем суждении, потому что я не убивала своего сына. Я ничего ему не сделала. Неожиданного поворота не произошло. Пылкая мольба прокурора повисла в пустоте, финал спектакля оказался смазанным. Суд признал Анну-Марию Франзони полностью вменяемой, но, приняв во внимание состояние истерического невроза, на который указала вторая психиатрическая экспертиза, снизил ей наказание до 16 лет лишения свободы и лишил родительских прав на оставшихся детей. 21 мая 2008 года приговор апелляционной инстанции утвердил Кассационный суд. В тот же вечер Анна-Мария Франзони была арестована и отправилась в тюрьму. Кроме того, в отношении нее был вынесен приговор на 1 год и 4 месяца за клевету и процессуальное мошенничество против Улиса Гишардаза. Но этот срок был снят за давностью лет. Всего Анна-Мария отбыла в тюрьме 6 лет. Ей разрешались премиальные выходы на свободу для общения с семьей. Разумеется, она встречалась и с детьми. Потом психиатры дали заключение, что женщина не опасна для окружающих. И следующие 5 лет она провела под арестом дома в кругу семьи. В марте 2013 года семье вернули арестованную до этого виллу в Конье, где случилось страшное происшествие. В сентябре 2018 года Анна-Мария Франзони попала под амнистию. Официальное объявление о ее освобождении было сделано 7 февраля 2019 года. Теперь она абсолютно свободная женщина. Она по-прежнему поддерживает тесные и очень теплые отношения со своей семьей, у нее прекрасный дом и все тот же любимый муж. Где находятся и чем занимаются двое уже взрослых ее детей, Давида и Жаэль, по понятным причинам от прессы скрывается. Но, по всей видимости, с ними тоже все в полном порядке. Еще во времена судебного процесса Анна-Мария рассказывала, что она обожала Самуэля, и что он скучал по ней, потому что был настоящим маменькиным сынком. Когда возвращался из детского сада, бросался в объятия, если рисовал рисунок, всегда приносил его маме. «В его мыслях всегда была я», — говорила мать о погибшем ребенке. Психиатры настоятельно рекомендовали Анне-Марии Франзони никогда не возвращаться на виллу в Конье. Несмотря на это, в конце 2022 года они с мужем провели на этой вилле 3 дня, чтобы отпраздновать Новый год. 20 лет спустя после гибели Самуэля на вилле вновь запускали фейерверки. Что ж, убила ли Анна-Мария своего сына или нет? В сумеречном сознании она это сделала или в трезвом уме? Похоже, уверенными тут можно быть только в одном. Она действительно сумела забыть о случившемся. Однажды в Италии,